самый случай, когда сапожник с сапогами. Лёш, у нас очень много разной продукции, каминов, печей. Почему ты выбрал именно печь? Я выбрал печь, потому что у меня в доме нет фундамента. Она немного весит. Во-вторых, от печи мне нужно получать тепло, потому что в моем доме нет газа, а электричеством топить очень дорого. И в-третьих, мы на этой печи готовим. Ну хорошо, Лёш, тогда еще один вопрос. Почему Инкор, а не какая другая печь? Я рассчитывал печь по мощности и по площади дома. Под 100 квадратных метров идеально и с большим, достаточно большим запасом, что очень важно в холодное время года, подходит печь Инкор. Если грамотно и правильно открывать верхнюю крышку, я сейчас покажу, как это делать, то никакой дым в помещении не валит. Нужно сначала проверить, открыта ли шиберная заслонка, и в случае, если она закрыта, открыть ее вот таким образом. Потом буквально на 1 сантиметр приоткрываем верхнюю крышку, для того, чтобы тяга внутри печки стала правильной. И потом плавно открываем верхнюю крышку. И никакой дым в помещении не идет. Температура внутри печи повысилась, и копоть обгорела. Вентилятор Экофан включается, когда поверхность печи достигает температуры 150 градусов по Цельсию. И служит для того, чтобы в самые дальние уголки помещения попадал теплый воздух. Зольник чистим специальным устройством, которое идет в комплекте с каждой печью Vermont Casting. Делается это вот таким образом. Вечерняя Москва. Подождите. Так, не буду. О, смотри, стекло прозрачное прям стало. Да, оно обгорело. Копоть обгорела, температура внутри печи повысилась, и копоть обгорела. Стекло прозрачное стало. Стекло, смотри, прозрачное такое стало. Там температура сумасшедшая. Копоть обгорела. Температура внутри печи повысилась, и копоть со стекла обгорела. А то всем понятно, что она обгорела. После сильной протопки она становится прозрачной. После сильной протопки вся копоть обгорит. Не говори про копоть, что становится прозрачным. Конечно, давай. Но это же не раскрывает тему, понимаешь? Да. Ну просто главное не зажать.